Ну, найцінніший дар, який є в людини, це його життя і здоров'я. Тому у нас в на цьому тижні проходить а, тиждень основ безпеки життєдіяльності. і а, в рамках цього тижня науково-навчально-методичний центр за цивільного захисту населення проводить а, захід, який присвячений. А, Правилам поводження дітей на водоймищах, ну ви знаєте, зараз закінчується навчальний рік, починається літо. Мабуть, переважна більшість населення буде відпочивати біля водоймищ. Тому знання, як себе правильно поводитись, поводити на водоймищах, це дуже важливо. Тому велике спасибі навко навчально-методичному центру за такий цікавий захід, який проводиться для учнів нашої школи. Меня зовут Илья, я водолаз третьего класса, спасательной станции. Это Алексей, он фельдшер. Для начала скажу немного самого главного о правилах поведения на воде, хотя, я думаю, вам уже много раз рассказывали. Желательно не купаться в незнакомых местах и как, своими группами. Лучше, чтобы кто-то был из взрослых. Оборудованный пляж у нас только один. Это пляж Золотой берег. Пляж за пешеходным мостом, напротив которого и располагается наша спасательная станция, тоже под нашим наблюдением. То есть... Лучше купаться там, и всегда со взрослым. Ну и самое главное, далеко не заплывать э, от берега, потому что чтоб, э, если что-то, не дай бог, случится, вам всегда смогли помочь. Наверняка видели на золотом на лодке дежурят в первой половине дня. Э, является конец Александрова, то есть, э, э, проще говоря, веревка, которая бросается на помощь утопающему. Спасательный круг и спасательные жилет. Если он его оденет, так сразу его тот. Я не устану, я не устану. Вылетит. А, а может, там-то его пластик. Ну, вылетит. Маловато. Тихо, сарафанчик можно да. подтянуть. На конце вот петля, за которую человек может ухватиться или одеть на себя. То есть подача производится обычно с лодки или с берега. Вот, вот такие вот да, туда, да, не О. О! Уже да, можно Я Рятувальник знает, что это такие И он будет поспешать Ему надо помочь Ну вот круг еще есть Он кидается на 10 метров Обычно к нему еще привязывается веревка Если с первого раза Допустим Не получилось бросить Можно было по второго раза. Ну, он довольно тяжелый, его довольно тяжело укинуть. Во вторую смену, то есть после двух часов, выезжает уже спасательный катер э, с командой водолазов. Э, вот э, мы разложили тут водолазное снаряжение. Кстати, желающие тоже смогут подышать. Водолаз до призі пут в течені двох минут. Зараз ми повільно так показуємо. Дві хвилини даєте водолазу для того, щоб це зробити.

Если ты будешь в воздухе, в на том то то будет очень, жарко. А в воді Сказывали технологии. технологию. Смотрите, как технологии. Сказывали технологии. Сказывали технологии. Сказывали водолаз

это так. чисто да. герметично работать Его... даже в агрессивной Его... то есть на разводные теста. Либо даже самоподлет опускается зимой, одевается еще на себя шерстяной костюм дополнительно. И там довольно тепло. Ну, это только первые 20 минут. А сколько мне будет Пока воздух в баллонах не закончится. Ну, а когда 30 будет заканчиваться, что оно будет? 30-40 минут. Он 30 ну, Вы выходит обидно. По поводу воздуха... А? Вот это называется легочный автомат. Это редуктор, где понижается давление из баллона. Вот это манометр. Он показывает водолазу, сколько... Э, осталось воздуха но на большой глубине свет, как правило не добивает и поэтому практически ничего не видно а он тяжелый килограмм дополнительно одевается до 50 килограмм груза не дерзь, специалисты Специалисты работают. Вот это называется подача клапана атмосферы. То есть регулируется подача атмосферного воздуха. Да, то есть или он есть, человек дышит с воздуха. Потом он завинчивается, начинается подача из баллона. Да. Дополнительно одеваются свинцовые груза до 50 килограмм, как я уже говорил. Да. Э, то есть да. на суше довольно нелегко топтаться, уже в воде легче. Э, команды передаются путем э, э, сигналов через конец. То есть э, комбинации подтягиваний и вибрации передаются, водолаз держит, допустим, левой рукой конец, правой ищет цель примерно вот по такому по такому принципу. То есть ходит как краб. То есть мы не дайверы, для нас целью является дно. Сколько в десне на сколько метров видит водолаз? Практично ні на сколько, сантиметрів двадцять, тридцять ну, до полуметра в лучшем здійсні настільки мутна вода, водолаз ходять нібито в темній кімнаті, він практично нічого осень. не бачить під водою. Якщо трапиться таке, що вам треба бути надати допомогу на воді людина, яка потопає. Зараз Ілья покаже як. Вірно діяти, щоб людину врятувати, і що треба робити, щоб не дай Боже при цьому не потонути самому? Будь ласка, для початку, обясню, що вопрос взагалі довольна. сложно э, спасать человека или не спасать тонущего то есть это решает каждый для себя сам но объясню общие принципы чтобы вы знали самое простое то есть когда человек тонет э, и еще очень важно э, э, хочу сказать для всех что самое главное когда вы начинаете тонуть старайтесь не кричать Э, как сказать, не нахлебаться воды, не открывайте широко рот и старайтесь устойчиво держаться на воде. Главное не запаниковать. Если в воде вы не паникуете, тогда большие шансы остаться в живых. Или, допустим, правой или левой. Берете? Вот. И ведете. А, а, а подруг, можно на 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 крайний случай за нижней челюстью? Ну так не надо, іще бажано. Якщо це дівчинка або хлопець з довгим волоссям, то можна і за волосся тягнути. І розумієте, що? Краще вирвати клок волосся, але врятувати життя людині. Так і вот. Всегда руки освободити. Дальше за захват за шию, так так, То простіше всього, звичайно, постараться підвернути вот так. То є саме головне. Якщо чоловік когда под, э, когда вы подплываете не дать ему захватить вас да. мертвой хваткой поэтому иногда можно просто даже протянуть руку чтобы он за нее схватил хватается двумя руками я, то есть тогда уже можно э, человека просто развернуть и э, опять э, таких спиной к себе как пишут книжка то есть фактически самая ваша главная задача не дать схватить себя за шею или за обе руки, чтобы вы не потеряли плаву. Самое первое, что робиться, запомните на завжди, это звільнити дыхальные шляхи от того, что там потрапилось. Туда потрапил. Потом э, в легке человек обычно нахлебывается воды. Прежде чем начать искусственное дыхание, писать. Специальность для вас. Вот, все равно Вложите ложите человека. Вы немного приживайте. Может, была вода. Это, было смешно, але Потому, Разумите, это. это вода. смешно, но это рятует людьми житья. Понимаете? Если это воду не слить, человека, понятное дело, тяжело будет задышать. Ложите человека под плечи. Ложи, ложи, опускай его. Э, дабы голова была запрокинута. Грудная клетка, вот грудина. Делите на три части. В нижнюю часть ставите руку. На вытянутые руки вот две кисти. Берете, делаете. Если есть платок, положите чистый платок на рот. Нижнюю челюсть отводите. Делайте один, один два вдоха. Потом четыре, пять, шесть. Ну вот это так. Пять-шесть нажатий. При норме 3-4 ребра ломается при этом искусственном дыхании. Это нормально. Ты потом болит? Конечно, да, да, да. Вам главное, дабы человек задышал. Верхуайд вас стоит, Вот, меха, на, на мехах есть деление. 0,25 литра, пол литра, литр воздуха, полтора. Полтора это на взрослого, а 0,25, соответственно, на, на маленького ребенка. Ну и там по возрасту. Ставится меха. Одевается на человека. Я уже не буду натягивать. Искусственное дыхание получается. Сейчас есть уже более современные установки. Если нету такой вещи, берете просто платок, ложите на ротовую полость и Изо рта в рот. Или можно изо рта в нос. В ситуации, когда человек конкретно нахлебался воды, искусственное дыхание не поможет, пока не выльется большая часть воды из легких. Всю воду все равно удалить невозможно. Ты показывал легко да. да. То есть надо хотя бы, чтобы литр воды, грубо говоря, вылился, тогда у человека есть возможность. Но ну и в то же время искусственное дыхание никак, не, не может гарантировать человеку спасение. 4-53-47, это прямо на, под, за пешеходный мост. Дежурные спасательные станции, так и а вам ответят.